Ну, какие... Так, у нас еще один выступающий, будь ласка, выступающих. Значит, послушайте, действительно, мы уже устали от этих премий. Мы радикально должны что-то решить. В выступлениях многие отстаивают от Таисии многие против Таисии Ивановны. Давайте выслушаем какие-то моменты. Первое, я повторяю для тех, кто выступал, в том числе моих коллег, друзей по-прежнему у меня никаких вопросов нет. Значит, я говорю по статуту, загальні збори або збори уповноважених скликаються правлінням не менше одного двох разів на рік. Позачергові збори скликаються на вимогу не менше однієї треті загальної кількості членів Кооперативу або на вимогу правління Кооперативу теризійної комісії. Ну, оскільки вимоги управління правління не було, є одна третя загальної кількості членів. Я хочу сказати юрист лістволодімір Іванович. 400 членов кооператива, это 400 квартир, но это не 400 членов кооператива, потому что, объясняю, пожалуйста, вы слушайте меня, я вас слушала. Значит, члены кооператива, те, кто, повторяю, уже второй раз на этом собрании, или те, кто изначально строил этот кооператив в 93-94 год, а таковых осталась половина. Вы прекрасно знаете, у что у каждого на этаже квартиры проданы. И в среднем, в среднем арифметических, из 400 квартир у нас 200 первичных генетических членов кооператива. Вы, вы с этим согласны? Второе. Те, кто продал квартиру и купил квартиру, вы так звонко говорите, я понимаю, только ваши децибелы. Значит, э, э, это, э, те, кто купил квартиру, как правило, не писали заявление на вступление в членство. Это может быть из 200 условно, кто купил, но может быть человек 15-20. То есть мы можем ориентироваться априори на те цифры, которые мы представляем, где-то порядка половины квартир, 200 членов, но у кого-то разделены лицевые счета, может быть, даже меньше. Поэтому, если мы одна треть присут, если мы одной третью, это 60 человек, а у нас тут гораздо больше 60, то у нас сборы будут легитимными. Поверьте мне, то, что воруют бумаги, это еще раз доказывает о том, что они не знают, что делать. Но мы затянули, мы не можем решить радикально вопросы. Задержитесь еще на несколько минут, и давайте доведем все до конца. Значит, пожалуйста. Пожалуйста, я объясняю еще раз. Значит, я подождите, я вам объясняю еще раз. То, что нам в упрек ставят, я хочу сказать о том, что я изначально не поддержала, не, вернее, поприсутствовала, но не поддержала то собрание, которое было 15 сентября, потому что оно было действительно стихийным. Подожди. А 22 сентября, когда я увидела, что оно идет в правовое русло и действительно уже опирается на статуты, и все мы делаем в правовом русле. Нам не выдали по официальному запросу ни одного документа. Вот все запросы от моего адвоката. Вот договор с адвокатом, товарищ юрист, ознакомьтесь. Для вас будет этот договор? А юристы, Хорошо. Значит, от моего адвоката пошли за пошли запросы в Киевэнер, в, в, Таисия Ивановна лично, вот письмо с уведомлением, Таисия Ивановна, с уведомлением о получении, можете посмотреть, Алиник расписалась, где было написано, попрошу предоставить статут, попрошу предоставить перечень членов кооператива, прошу предоставить ваши документы на ваше назначение. Значит, Уведомление она получила, расписалась. Никаких документов никто не дал. То есть все упирается в ЖКХ. И то, что они говорят, что мы не легитимны, мы все делаем для того, чтобы быть легитимными. Понимаете? То есть мы действительно делаем все для того, чтобы быть легитимными. Да, если сейчас кто-то разойдется и там не проголосует, это может выстрелить в минусе. Но мы на самом деле действуем на правовой основе. Нас сопровождают юристы и адвокаты. Теперь. То й то вона прийшла про <важать> це збори і так. Голосування <важать> обговорює питання, шановний, про довіри <важать> до діючого правління? Ні, нема довіри. Так, голосуємо <важать> за те, що поступила пропозиція, що ми не довіряємо діючому правлінню. Хто за це? Прошу голосувати. Не довіряю. Я довіряю. Я так, Та, так, ні, Не довіряю. Ні, не Хто проти? Хто проти? Один. Я подарував одна людина. Хто утримався? А, Дві проти, один утримався. Двоє проти, один утримався. Шатур, Шатур! <рисшити> шановні, визначення, наступне запитання, наступне запитання, визначення, шановні, заступні, що ви себе ведете, жінка, будьте чоловіком, кінці кінці, шановні, симпатичний чоловік і так себе ведете. Я вас прошу. Ну, по одній особі мінімум повинно бути всі, я так думаю, які є у шановного панства, які є пропозиції щодо кількості. Я пропоную всім, можливо, є інші пропозиції. Будь ласка, всі пропозиція.